Александр Борисович. Сегодня начинаем новый объект. Объект такой быстрый, скорый. За моей спиной сзади находится кухня. Надо отремонтировать саму кухонную мебель. Замена столешницы, замена фартука. Вот кухоньку я уже начал разбирать. Тут, скорее всего, у нас будет не видео, а такой фотоотчет. Потому что все нужно делать очень быстро. На видео просто нет тупо времени, будет только фотографии. Даже вот здесь микрофон не буду устанавливать. Все будем делать только фото, потому что здесь нам нужно все, еще раз говорю, очень быстро сделать. В начале в самом видео не снимал, даже фоток не было. Вот видно, что мы уже здесь ободрали обои. На потолке розеточка уже установлена. Заменены галтели, покрашен потолок, привез остальной инструмент. Ну, сейчас разбираю кухню. И дальше еще покажу несколько моментов, как мы ее ремонтируем. Вот здесь находится такой островок небольшой. Заказчик сказал, что его быть не должно. Такое ему не нравится. Должна быть сплошная столешница. Также будет заменены раковины. Верхняя панель. Духовой шкаф, не знаю, пока по нему решение не принято. Ну и продолжаем.